прошлый раз я проиграл битву пылесосу, но я не проиграл всю войну. И сегодня я намерен отомстить. Я победил пылесос. Теперь я властвую в мире бытовой техники. Я круче всех. Ты скотина, вонючая! Да я тебя убил моего друга пылесоса! И я тебе отомщу тебя, нервный миксер для спешивания! Кого там? Муки!